дорогие зрители. Я была в Ольге Веге на сеансе. И вот привела свою подругу. Я была 2 сеанса, у меня излечилась голова. У меня был инсульт, инфаркт. У меня был стукот в голове. У меня болели руки, ноги. Все у меня болело. Сейчас у меня ничего не болит. Я работаю на даче, на огороде. И все у меня хорошо. Вот. Мне тоже помогло, мне тоже очень понравилось. Тоже у меня